Русская телестудия при телевидении «Прометей» города Кизляра продолжаем свое путешествие и знакомство с другими лагерями. И сейчас мы находимся в лагере «Костер». Вот именно с ним мы вас сейчас и познакомим. Во всех лагерях первыми нас всегда встречали горные речки. Но этот лагерь стал исключением в общем правиле. В Костре эта лестница стала нашей первой знакомой. В прошлом году мы уже знакомили вас с этим лагерем, но за этот год произошли огромные изменения. Например, появился вот этот классный бассейн, в котором дети в любое время могут искупаться. А этот маленький фонтанчик прямо посреди лагеря просто радует глаз. А после фонтана мы решили пройти к качелям, вот по этой дорожке, которая похожа на сказочную. Ну, а если вы захотели почувствовать себя космонавтами, в этом вам помогут вот эти качели. И я думаю, что те ребята, которые катаются, уже почувствовали себя ими. А кто любит спорт, тот всегда сможет насладиться им здесь. Прогулявшись по территории лагеря, мы, конечно же, проголодались и отправились прямиком в столовую. А интересно, что же сегодня на обед? У нас сегодня на обед гороховый суп, макароны, компот, ну, конечно же, с мясом, суп и подлива тоже мясное у нас. Спасибо. А где же будут жить ребята? Эти разноцветные веселые домики с удовольствием примут ребят и всегда будут им рады. Как говорится, встречают по одежке. Как раз эта часть и относится к Костру. А что же касается его души? А душой лагеря, безусловно, является вожатый. Вот с одним из них я решила поговорить. Этот вожатый самый молодой. Шамиль, ты уже не первый год являешься вожатым в этом лагере. Что ты ждешь именно от этой смены? Ну, новых знакомств, новых друзей там. Ну, не знаю, как-то может быть в этом году тоже так же будет, как в прошлом году, интересно нам. А так вот все это время было очень даже интересно и не скучно нам в этом году. В этом году, наверное, будет точно так же. Вот чего я жду. А что бы ты хотел пожелать всем ребятам, которые приедут сюда отдыхать? Я бы хотел им пожелать, самое главное, это, конечно, здоровье, чтобы потом у них остались хорошие воспоминания об этом лагере. И чтобы, когда вот мы встретимся через много лет, могли вот вспомнить вот так мы отдыхали, отлично было все. А мы присоединяемся к этим пожеланиям. И желаем ребятам приятного отдыха. На этом наш репортаж окончен. И мы прощаемся с вами. Пока!